Привет всем! Сейчас я приехала в город Ниццу, Лазурный берег Франции. Посмотрите, какого цвета море. Оно просто шикарно. Довольно много людей на пляже. Отдыхают, загорают. Это английская набережная, знаменитая. Давайте прогуляемся по набережной этой. Довольно жарко, 28 градусов. Все интересно и красиво. Вдалеке находится знаменитый отель Негреско, в котором останавливались знаменитые люди. Вот уже виден его купол. Луи Армстронг. Здесь жили Коко Шанель и многие другие знаменитости. Сейчас разгар сезона. И хоть и коронавирус, но все равно люди приехали. И мы тоже. Сейчас мы будем купаться в море. Русские дети и взрослые тоже. Люди позируют. Вот этот отель Негреско. Друзья, до новых встреч и до новых видео. Хорошего дня, всем удачи и пока-пока.